Звуковая волна колокола. Часть вторая. Есть желание провести параллели между ступами и колоколами. Образ буддийской ступы часто встречается нам. Мне кажется, я немного научилась мыслить образами. И вот заметила такие отражения в буддийской ступе, колоколах, шпилях домов, ну и опять же, конечно, в матрешке. Колокола дают звуковую волну очищения, а ступа – символ природы ума. Недаром Баба-Яга перемещалась в ступе. А до буддизма в Тибете была религия Бон, и она очень напоминала ведизм, и основой этой религии была музыка. Ступа первоначально строилась для хранения праха умершего, потом как памятник, а уже потом они приобрели смысл священного холма. А уже еще позже, кто как считал нужным, в том числе и ступа, например, просветления, примирения. Но смысл в ней такой: помещаясь в ней всем своим телом и оставаясь там надолго, вы можете сконцентрироваться, собраться и стать целым, что в принципе звон колокола тоже производит. Волна в виде креста собирает вас в единое. Единое, ну понятно, физическое тело у вас и так целое, а я имею в виду все тонкие тела. Связь очевидна. И опять церковь забрала у народа колокола. Они звучат только тогда, когда положила церковь, а не тогда, когда это должно быть. Колокола звонили по разным причинам, и звоны были разные. И по звуку люди понимали, зачем и по кому звонит колокол. А еще когда-то давно говорили, что человек словно колокол, что звонит он сам по себе, а про кого-то, что звонит в него, кто попало. И в этой поговорке заложен смысл того, что звон колокола был неотъемлемой частью жизни человека. Чистый серебряный звон, возможно, продлевал жизнь и помогал женщинам выстраивать свое энергетическое пространство. Но об этом в следующем видео. А на сегодня все. Берегите себя и свои мысли, человек есть идея. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока!